Приветствую, друзья! А перед началом видео я вам приветствую ГВР. Здесь присутствует Мечта Криминальная Россия, Самп, Инструктор и Евротрук Симулятор 2. А теперь приятного просмотра. Всем привет, дорогие друзья, с вами Лагер. Мы играем сегодня в Surf 6 Surf. Давайте приступим. Что какая-то, ё-моё. Ой-ой-ой, не прогружаются текстуры. Что мне сложно будет играть. Да чё я сделал же, 8 ключиков. Что-то залагало. 294, блин. Я хочу 7000 заработать. Так, короче. Давай! Блин, не успел. Ну ладно. Хоп. Хоп, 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 блин. Хоп. Нет, блин. Хоп. Так, блин, вот почему. Я собрал 3 мили. Просто мне мой дядя купил это себе там скидов. Много очень. Даже здесь не сюда. Дорогие друзья, я предупреждаю, это очень всегда у меня будет маленькие видео. Просто я не знаю, как скачать тот из Carfree для игр, я не знаю. О, даже лагать перестала, когда я скидел. Опа, оп. Ой-ой-ой, вот это я люблю. Бум-бум-бум-бум-бум. Джетпак, блин, не успел. Да ё-моё. Ном-ном-ном. А, нет. 23, ладно.